Скажите, что вы здесь делаете? Уточек кормим. Это дикая уточка. Я ей хлебушка дала. Ну, какая маленькая. Хорошенькая. Чабата. Чабата, видимо, понравилась ей. А вторая дурочка улетела. Посмотри-ка, весь хлеб съела. Она что, голодная? Не нравится. Это у нас прям, можно сказать, во дворе. Выходишь. И вот такой запуги. Стоячая речка. И каждый год прилетают дикие утки. Рыбка водится. Они еще и рыбку здесь кушают. Ничего себе. 3 кусочка хлеба съела. Сейчас пока не доест, не уйдет. Все, наелась, наверное. Поплыла. Ничего, она как лапками прям видно. А ты что, даже спасибо не сказала? Красоточка.